Компания «Золотая середина». Ваша комфорт, наша забота. Опять тоже мелочи. Наверное, каждый в курсе, наверное, дома постоянно отлетает вот эта заглушка. Неправильная установка. Почему? Когда вырезается все, продолбить, подготавливать, установить, подоконники без заглушки. Должно заглушку устанавливать. Когда штукатурить, сантиметра полтора должно заходить туда, вглубже. Она тогда у вас не будет отваливаться постоянно. Вот теперь смотрите, Г-образные окна у нас, никаких здесь соединителей не нужен. Максимально вырезали вот так, подгоняли, а жидким пластиком обработали. Просто тоненький шов, никаких соединений нету. Сейчас при уборке можно вот это все полностью так убрать, и ничего не собирается здесь.